Всем привет, это проект Папа, тоже и наш очередной мастер-класс. Друзья, сегодня мы в гостях у очень крутой и неординарной семьи. Семьи, во главе которой стоит заядлый путешественник, объехавший всю Исландию и покоривший Эльбрус, игрок тульской команды по американскому футболу, серийный предприниматель, чью продукцию можно встретить практически в каждом супермаркете Центральной и не только России. Но главное, он любящий и активный отец. Владимир Миллер. Вов, привет! Привет, ребят! Конечно же, его вторая половинка, не менее талантливый человек, талантливейший дизайнер, экологический активист, практикующий йог, Женя. Жень, привет! Ну и два маленьких человечка, ради которых все эти таланты и все эти достижения. Марк и Мира. Эта семья утверждает, что за все прошедшее лето они дома не провели ни одних выходных. Все время куда-то выезжали. Это правда? Ну, не совсем это правда. У нас был один выходной, ровно один выходной, начиная с марта месяца, когда мы остались в городе. И мы ходили в парк кататься на аттракционах. Но это был единственный выходной. А где проводили остальные? Остальные выходные мы проводили везде, где только это было возможно, несмотря на пандемию, начиная от Поленова, рек, лесов, национальных парков, просто парков, близлежащих отелей, комплексов, ну и всего, куда можно уехать. Тульская, Московская, Калужская. Мы успели съездить в путешествие на Кавказ, посетили Ингушетию, Осетию, КЧР, ну и кучу прекрасных мест, несмотря на ограничения в стране. В общем, там, где народу поменьше, да? Да, там сильно народу поменьше. Хочется не только позавидовать, да, но и отдать дань уважения, потому что это действительно круто. Это требует не только большой энергии, но и большой дисциплины, потому что свое свободное время надо тоже уметь проводить, не тратить, а именно проводить с пользой. И кому, как не вам, поделиться с нашими зрителями идеями об активном семейном отдыхе. Так куда мы сегодня отправляемся? Ну, сегодня мы поедем достаточно в такое место must-have. Оно находится очень близко, река Воронка. Я думаю, там будет здорово. Отлично. Ну что, тогда по коням. Итак, мы на берегу реки Воронка. В принципе, доступно буквально каждому. И ничего даже, что погодка прохладная. Сейчас мы разведем костер. Нет плохой погоды, есть плохое снаряжение. Мы разведем костер, испечем картошку, покатаемся на лодке. И я поделюсь некоторыми лайфхаками нашей семьи. Знаешь, зачем вот это вот сейчас отверстие закрыл папа? Да. Зачем, расскажи. Чтобы лодка не утонула. Там, то есть, запас воздуха получается, да, такой? Может и нет. А может и нет. Давай соберем весла. Для этого нужно заглушить все, как всегда, телескопический механизм и сделать его прямое. А какое оно может быть? Оно прямое по 45 углом. Рабочие колхозницы. Да, рабочие колхозницы. Итак, сейчас мы будем собирать палатку. И у нас мастер-класс от Марка. Все отошли в сторонку. Он сказал, что все сам сделает. Вначале выдеваем палатку с чехла. Говорят, что ее хватает на несколько десятков раз, но это неправда. Наша прослужила более 50 сборок. Она прошла с нами и Исландию, и Кавказ, и даже Йеллоустоун в Америке. Она того стоит, окупила она себя. Всем советую. Слушайте, эта палатка может называться Федор Конюхов просто. Да. Она побывала в гораздо большем количестве мест, чем многие из нас. По взаимодействию Марка и Мира мы видим, что за каждым успешным мужчиной стоит женщина, которая показывает ему, куда вбивать колышки. В общем, все. Нам здесь тепло, уютно, а вас мы с собой не берем. А что это за трапик такой интересный, который сам набирает воздух? Да, это самый надувной евротрапик. Он использует эффект памяти формы. Соответственно, когда-то его сделали, он запомнил эту форму. Несмотря на то, что мы его сдуваем, сворачиваем,
Как только мы открыли его и развернули, он принял прежнюю форму. 3-5 минут подождали, закрыли. Функционал традиционного трапика, но с гораздо меньшими размерами, потому что все мы помним громоздкие большие трапики, которые, конечно, хорошо, они долго служат. И у нас такие есть, которым уже 10-12 лет, но это гораздо лучше, и с нами 3-й год. Палатка готова, байдарку сняли, стол накрыли. Мне кажется, самое время разводить костер. Предлагаю поиграть в соревнования. Кто быстрее соберет дрова. Девочки или мальчики? Ну что, все готовы? Да. 3, 2, 1, поехали! Сейчас речь пойдет о еде, хоть у нас костры еще и не готовы, но это тот случай, когда еда предшествует костру, а не наоборот. Говорят, что если ты там заблудился в лесу или попал на природу в сырую погоду, нету каких-то сухих маленьких веточек, листьев или бумаги, то тебе помогут разжечь костер либо брикет БПшки, либо чипсы. Я не верю в это, ребят. Честно говоря, я не знаю, как бы нужно ли использовать специи от БПшки. Да? Может быть, они горят. Марк, отходи. Это истерика. Если это загорится, я буду истерить. Смотрим на них. Ира посыпает сверху, просто окропляет. Горит! Горит. Не оставляйте чипсы рядом с открытым огнем. Что, чипсы однозначно работает? С брикетом еще надо работать. Возможно, что-то мы делаем не так. Может быть, надо просто брать другую марку. Как часто, Вов, ты ешь БПшки, скажи мне? Нет, я не припомню момент, когда мы ели БПшки, но в походе... в Америке... дети сдали! В Америке ели. Почему ты такое внимание уделяешь отдыху на природе со своей семьей? Почему это важно? Семья, она когда семья? Когда она вместе. И это время то, когда мы вместе от заката до рассвета. И моя истинная ценность – это активная жизнь. Соответственно, как я живу в рабочие дни, как я живу в рабочие будни, ровно то же самое у меня в выходные. То есть ты не можешь остановиться, ты нон-стопом, как энерджайзер, батарейка, работаешь, двигаешься. И в выходные ты вынужден делать то же самое, только прикладывая свои усилия и энергию в другие места. То есть смены ритма у тебя не происходит? Смены ритма нет. У меня смена ритма бывает достаточно редко, но это бывает состояние, называется состояние выключения. Выключение бывает редко, но оно бывает. Несколько раз в году реально ты можешь поваляться в выходной и ничего не делать. Как расставлять приоритеты и не жить на работе 7 дней в неделю, а вот так вот? Да, здесь 7 дней в неделю. Здесь достаточно большая кроется проблема. И лет 5-7 назад она у меня тоже была. А потом в один прекрасный момент я понял, что так долго не может. Или у меня семьи не будет, или меня не будет, что-то такое. Я перестал работать в выходные. То есть выходные – это табу. За исключением уж совсем форс-мажорных ситуаций. Выходные – это время побыть с семьей, зарядить свою батарейку, чтобы двигаться вперед, чтобы набраться энергии для продолжения жизненного цикла. То есть энергия порождает энергию. И наша энергетика, она закладывается в раннем детстве, и поэтому, наверное, наши дети чуть-чуть страдают. Они иногда говорят, что я от вашего отдыха очень сильно устаю, давайте чуть-чуть поскромнее. Но это сказал Марк в этом году совсем недавно. Сейчас мы как раз-таки будем использовать горелку, да, для того, чтобы ускорить просто процесс. Это карманная история, достаточно удобно брать. Газ цанговый продается в любой стране, в зависимости от страны. Бывает европейский газ с резьбой и бывает пропановый просто с проколами. Это у американцев ближе. Это европейский вариант. Этот же вариант достаточно распространен в Юго-Восточной Азии почему-то. Еще один лайфхак когда вы ездите на природу и в машине вам очень сложно что-либо найти. Использовать прозрачный ящик. Там вы все видите, многослойность. Их достаточно легко складывать в машину, их легко переносить. Самый главный лайфхак из детства – это дым-дым, я не вор, да? Да. Сейчас Дым-дым, я не вор. Подорганизуем. Сейчас, Мирош, хорошо. В достаточно небольшой багажник помещается на самом деле куча всего. Дикарями не обязательно приезжать и сидеть на голой земле, да, можно привезти с собой комфорт. Я бы не советовал покупать достаточно фирменные вещи, дорогие. Сильно фирменные горелки, они, к сожалению, подходят только к определенным котелкам. На нем обычную кастрюлю на этой горелке не скипятить. Apple горелка. Да, Apple горелка. Ай горелка. Когда мы с вами картошку убираем в костер, в угли ее очень неудобно искать. И непонятно, ты достал уголек,
либо ты достал картошку. Для этого есть простой лайфхак. Раскручиваем, обворачиваем. Фольгу нужно использовать обязательно гриль, можно и в принципе обычную, но тогда ее придется чуть-чуть больше слоев сделать. И делаем вот такую колбасу, конфетку. Слушай, я бы сказал, что это чурчхела. Чучхелу, да, будем делать чучхел. Это очень удобно, и потом чучхела достается, и достается печеная картошка. Пока мы тащим, Вов, такой вопрос. Ну, как бы не у всех есть своя байдарка. Да, не у всех есть своя байдарка, но байдарка достаточно веселое мероприятие, и в Туле есть шикарные ребята. Михаил, байдарки 71, профиль в Инстаграме. Это те люди, которые, в принципе, на этот отдых, на один из разновидностей отдыха нас недавно подсадили. Они ездят и по стране мероприятий, и достаточно много мероприятий у них в Калужской, в Тульской области. Я всем советую. Детские сплавы, вот с маленькими детьми у них шикарные. Ребята даже с собой повара возят. Немножко проголодались, сейчас как раз остается самое приятное из всего. Хлопоты тоже приятные, но вот покушать то, что ты сделал на воздухе, на свежем, на огне, это самое интересное. Ну что, по-моему, отличный денек, отличный вариант. Все нагулялись, надышались, кое-что новое узнали, и теперь самое интересное. Все сейчас еще и наедятся. Ну да. Кстати, из лайфхаков я вспомнил еще один. У многих сейчас появились квадрокоптеры, и квадрокоптеры реально незаменим, чтобы разжечь костер, раздуть. То есть мы разжигаем костер, как обычно у нас случаются трудности. Квадрокоптер зависает в районе метра над костром, и получается такое турбоускорение. В течение 3-5 минут костер будет разожжен. Но если, мне кажется, подержать минут 7, то коптер тоже будет разожжен. Всем желаем брать пример вот с таких вот крутых семей. Всем искать варианты классного, активного, интересного семейного отдыха. Ну и главное, не забывайте после этого всего убрать за собой мусор. Все, всем спасибо. Спасибо большое, до встречи, пока.